крутые изобретения, которые должны быть в каждом городе. В школах Южной Кореи есть такие доски, они оснащены электронным сканером, который стирает все написанное и сохраняет его, чтобы учащиеся могли загружать свои заметки. Я бы хотел, чтобы это было в моем классе, потому что я ненавидел переписывать все, что писал учитель. На этой странице есть задание с QR-кодом, который, если вы отсканируете, приведет вас к видео, объясняющему, как все эти задания выполнить. Это типичные вещи, которые могут существовать только в Японии. Холодильник, который приближается к тебе, когда ты его зовешь. Да, это может показаться немного странным, но это идеально подойдет для тех случаев, когда ты лежишь на диване и тебе лень вставать, чтобы что-нибудь попить. Этот парень потерял дар речи, увидев, что в его больнице есть Вейнфайндер, который помогает врачам найти точное место, куда они должны тебя уколоть. Это самый простой из всех, но также и один из самых полезных. Этот стул с небольшим отверстием, чтобы ты мог повесить на него свой рюкзак, чтобы он не соскользнул.